Выполнили ремонт водяных насосов на двигатель фирмы Deutz объемом 4,3 литра. По данным насосам были выполнены такие работы, как чистка корпусов, покраска и замена полного ремкомплекта. В него входят подшипники фибра. Ремкомплект поставили в оригинале, без каких-либо изменений в корпусе помпы. Также изготовили новый шкив на одну из помп. Узнать цены на ремонт вы можете, скинув фото вашего насоса на Viber. Наши контакты будут в описании под видео.